Самый важный принцип. Принцип один, что в Алёве пока переаттестации не было. А переаттестация – это первый этап очищения. Если на первом этапе очищения национальной полиции остаются те люди, которые реально думают до сих пор, что другие времена не достали, конечно, для, для этого мы и здесь, для этого я и здесь, чтобы от таких людей очищаться каста людей, которые просто не меняются. У, нас, у них ментальность не меняется. Так, а они берут взятки, они думают, что что можно решить комната, все, они работают сердцем, как это полицейский должен делать. Я думаю, что не думаю, я уверена и мы все это уверены, да, что это по национальная полиция. Это, мы всегда будем очищать наши ряды. Когда начинается аттестация? Точного сейчас у меня а, вот дня нету, а, но мы сейчас сегодня запустили переаттестацию, тестирование. этого Волынь. Скоро будет ровно, и потом уже постепенно дойдем до Львова. А большая область, и как, как мобилизироваться, больше человеческих ресурсов, так что очень скоро. Но я повторяю, что переаттестация это только первый этап очищения. Я призываю всех, и журналистов, и общественников, и всех граждан, обыкновенных, которые живут в Айове, чтобы у нас мы в процесс. Это очень важно для нас, это очень важно для национальной полиции. Скажите, пожалуйста, насколько вы считаете правомерными действия киевских полицейских, которые я вчера, я вчера это уже делала объявление и сказала все, что я должна была сказать. А как вы прокомментируете выражение Эко которая сказала, что ее уже начинает раздражать? Эко это сказала абсолютно в другом контексте. Потому что реально, если мы не будем продвигаться вперед, а только как бы повесимся на подрумянную полицию, так не вот, вот Вот это сказала вот это.